В студии Крамочутского грамматического видео мы э, уже давились разом из, на, с моим наступным гостем. Э, Дмитро Бейц, фотограф, знаменитый Крамочутский и в всех э, стран и городов. Добрый день, Дима. Добрый Смотрели, день. обсуждали и говорили, что разница в картинке, которая показывалась в сравнении, только в четкости да, изображения, а также полное впечатление того, что э, закинуло нас назад куда-то в прошлое. Да, как мы уже только что говорили перед этим, действительно... Всегда казалось, что мы идем куда-то вперед, развиваемся, но глядя на вот эти картинки, что только что были, такое ощущение, что человечество действительно не развивается, а куда-то назад идет. И, собственно, откидывают нас отдельные личности, да, которые непонятно, какими руководствуются вещами. Э, Дим, новину повторю, теряя к терминованию, до наших стричок, новину. Славянская теряет антитеррористичная операция, там да, раздуженность, покину. Про це заявляє МВС. У ході проведення антитерористичної операції підрозділи МВС та Міністерство оборони деблоковані знищені три блокпости незаконних збройних формувань північно-східній частині міста Слов'янська Донецької області. Під час бойового зіткнення до п'яти терористів було знищено з боку учасників. АТО один боєць отримав поранення. Міноборони також повідомляють, що у ході проведення антитерористичної операції були поширені листівки, в яких населення закликають дотримуватися спокою, по можливості не залишати свої будинки, не відпускати дітей без нагляду батьків на вулиці міста. Не піддаватися на провокації, не виконувати злочинні накази представників самопроголошеної незаконної влади за інформацією з джерел у АТО, самопроголошений Слов'янська пономорьова оголосив про розстріл на місці кожного кого буде виявлена ця листівка. Раніше близько 12-ї години сьогодні повідомлялося, що блокпост під слов'янськом, який розташований на харківській трасі, поруч із колишнім мостом, де. Взяли під контроль Збройні Сили України. Про це повідомляє Краматорськінфо. У результаті перестрілки троє людей із сил загону самооборони вбиті. Невідомі встріляли журналістів, але й з представників ЗМІ ніхто не постраждав. Начає видання. Наші режисери говорять, що є відео, яке готується до ефіру. Так стосовно Слов'янська, вже багато коротких відео звідти надходить. Ситуація неспокійна. Мы пока еще будем продолживать и седу нашу. С Димой сегодня мы хотели поговорить о Международном дне памяти Чернобыля, 26 числа. Почему мы именно с Димой об этом решили поговорить? Потому что мы знаем, что Дима в 2001 году да, Дим, да. был на экскурсии в Чернобыль. Я хочу немножко... Прежде чем мы с тобой будем говорить об этом, показывать много интересных фотографий, Дима. хочу небольшую справку об этом дне в памяти Чернобыля. Гласіть, 26 квітня в Україні день Чорнобильської трагедії у Білорусі також відзначають цей день в Росії. День пам'яті загиблих у радіаційних аваріях і катастрофах. такою він має назву. Чорнобильська атомна електростанція 26 квітня 1986 року. Планове виключення реактора, що тривало 20 секунд, здавалося звичайною перевіркою електрообладнання. Проте через декілька секунд в результаті різкого стрибка напруги. Стався хімічний вибух, в результаті якого в атмосферу викинуто близько 520 небезпечних радіонуклідів. Вибух був настільки потужним, що забруднення розповсюдилося на значні ділянки території радянського союзу, які наразі входять до складу Білорусі, України та Росії. За офіційними повідомленнями, відразу після катастрофи загинула 31 людина, а 600 тисяч ліквідаторів, які брали участь у гасінні пожежі розчищені, отримали високі дози радіації. Згідно з офіційними даними, радіоактивному опромінюванню піддалися майже 8 мільйонів 400 тисяч мешканців Білорусі, України та Росії, що перевищує чисельність населення Австрії. Забруднено близько 155 тисяч квадратних метрів території, що складає майже половину загальної площі території Італії. У вересні 2003 року на саміті СНД президент України тодішній Леонід Кучма запропонував країнам учасницям співдружності оголосити 26 квітня міжнародним днем пам'яті жертв радіаційних аварій і катастроф. Рада глав держави СНД підтримала цю пропозицію. І ось щороку ми цей день відзначаємо як день пам'яті. Дім, а ти 86-й год і от эти дні де ти був це час, і що відбувалося? Приблизительно так, конечно, помню, але Самое большее такое, ну, что я запомню это практически никто даже, во-первых, об этом не знал, не придал этому значения, потому что так какой-то слух даже прошел об этом, и все. Ну, Поэтому, же, в принципе, ну да. да? Я помню, об этом узнали, в принципе, там через несколько дней уже. И то, скажи, ну, масштабы. Ну, мы тогда помним, когда же значит, парад был, даже, по-моему, в Киеве, раз, да. У меня как раз вот на параде маршировала моя старшая сестра, которая меня старшая. Я была еще школьницей тогда, а Оля заканчивала университет уже. Это был пятый курс, и они были страшно удивлены, что их приказом, что такое пятикурсники пошли на парад. Это, ха-ха, ну, да? Mm, они да, уже да. были Дембеля, они уже никому не подчинялись, и тут вдруг приказ всех на парад срочно колоннами в жаркий день в пыль в солнце. Можно было любой смысл создать видео, Создавались что ничего картинки. Не происходит. Да, счастливого бытия. Вот потом. И этих же студентов, они киевляне, в Киеве был высокий уровень загрязнения, заставляли ежедневно проводить э, очищающие процедуры водные, мыть, бесконечно драить все. Но тогда людям не сказали, получается, людей подставляли, да, подвергали опасности только для того, чтобы вот эту ширму и потемкинские деревни такое составили. жуткое было, я помню, это самое, момент это когда, ну, ощутили только весь ужас, только тогда, когда начали э, практически всех друзей вызывать, военкоматы отправлять на пожар. Помнишь, вот да? тогда это да. У меня я много я друзей, которых туда увезли. Это в первую очередь тогда были военно обязаны, и их сразу в срочном порядке приходили повестки. Многие даже говорили, что э, как вот в сталинские времена по ночам машина приезжала, забирала людей, без увозили, да, без увозили машины, сразу да. туда. И люди действительно шли, не спрашивали, хочешь, не хочешь. Но. Терміново новина зі Слов'янська, там зростає напруга. Над містом кружляють вертольоти, які, зважаючи на все, контролюють пересування військових. Повідомляє Джерело Славгород. Як повідомляють очевидці, до міста з декількох сторін стягується бронетехніка української армії. Люди, що живуть на околицях міста, повідомляють про те, що чутні постріли. За словами прес-секретаря народного полчення Слов'янська Стела Хорошова, на даний момент в районі села Хрести ще йде перестрілка. Будівлю виконкому звільнили від мирних громадян, відправили їх по будинках. Також прес-секретар повідомила, що дані постійно змінюються, але у зв'язку з перебоями стільникового зв'язку інформація про пересування військових груп не надходить. Відомо, що до Слов'янська підходять БТР. Повідомила прес-секретар. Відео до цієї інформації нашим режисерам вже підготовлено. Будь ласка, відомо. Продовжимо потім висіно. Как раз на видео были вины БТРы, которые подходят к Славянскому, о которых мы говорили в этой новости. Мы Продолжаем разговор с фотографом Дмитрием Бобцом. В нашей студии параллельно обсуждаем новости, которые приходят в последнее время на ленты новостей. Напомню: мы говорим о годовщине памяти аварии на Чернобыльской Дим. Я хочу попросить режиссера показать фотографии, которые ты привез, которые есть, фотографии, пожалуйста. Мы будем их смотреть, а ты нам расскажешь. 2001 год, что это? Вот это... это группа журналистов и Кременчугского общество «Чернобыль», которая, в принципе, и пригласила нас, журналистов, поехать так. в Чернобыль. Да. Знакомые лица видим. Да. Это и Валера Корсунский. Это пустой Чернобыль, и да? И, да? И Сиора, и угу. Эйсман, Володя, Эйсман. Володя, да. Так. Ну, а то больше уже люди из общества Чернобыльского. Тогда, наверное, в 2001 году не так много было еще экскурсий, да? Ты, наверное, Ну, это сказать? была вообще редкость, почему, э, конечно, да. мы все и согласились, потому что это же вообще была закрытая территория Потом уже полностью. и туризм, насколько я поняла, развился, а тогда это, наверное, было только для ну, некоторых тогда, групп. Тогда мы когда туда приехали, что уже журналисты, там даже местные вот, ученые, которые там работают и все, они говорят... Они нам сами говорят, тут нужно делать вообще туристическую, это будет мекко туристическая, потому что к нам заявок, говорится, со всего мира приходит очень много. Все ученые хотят попасть на эту территорию, потому что, ну, это, конечно, страшно, но все-таки прошел эксперимент, так сказать, ядерного взрыва. Ну, то есть это были истоки как раз той идеи сделать из этого туристическую зону да. и пускать туда людей. А тогда люди боялись, вы боялись туда ехать? Ну, Редкие же конечно, были? Конечно, многие не поехали. Да. Не поехали приглашена <свят> да. Да? Ну, ты как сам, один из самых отчаянных. Это деревня, да, насколько я понимаю? Это на подъезде да? к Чернобылю, да. И еще Какие, вот, ну, полное, конечно, ощущение пустоты на фотографиях передано тобой, как всегда, мастерски. Вот твои ощущения, когда он ну, жуткий вообще абсолютно кадр, да, и мало того, что пусто везде, еще и вот это кладбище, какие Впечатление было, конечно, ну, ну, я не знаю, это очень трудно передать. Я помню, что когда в Припять в сам город зашел, первая мысль у меня была, почему люди едут смотреть на египетские пирамиды, если здесь впечатление гораздо сильнее. Вот мертвый город, это, ну, я не знаю, это, это настолько сильно бьет, потому что мы когда... Допустим, вышли там на площадь в Припяти, и стоит тишина такая, что аж в ушах звенит. Ты стоишь посреди центра города, а вот тишина такая, и вдруг что-то бехает, очень громко бехает. Мы думаем, что это стучит это такое. пустые, да? Да, это колхозы. Uh -huh. И потом только поняли, что это на девятом этаже, в девятиэтажке, хлопает форточка. Uh -huh. это, это такая жуткая вообще ситуация была, конечно. Это эхо. Ты когда разговариваешь в городе, эхо идет, как в горах. Это, конечно, впечатление вообще ну, безумно, конечно. Очень сильно. И землю. все эти опустевшие дома. Хотя вот на окраинах, там уже там будет дальше фотография, допустим, многие бабушки там некоторые уже тогда возвращались. Правда? Да. Мы же тоже говорим, так а как это так, запрещенная зона и все остальное. Но ученые говорят, ну, бабушкам мы разрешаем. Почему? Потому что, в принципе, радиация, это говорит, она влияет больше на молодых, а на стариков она уже практически. Вот смотри, есть действия. вот у меня такая информация, из той, которую я сегодня готовила. Сільськогосподарські угіддя площою майже 52 тисячі квадратних метрів. А це більше ніж площа території Данії. Забруднені були тоді Цезієм 137 тридцять вот, сім і стросім дев'яносто красним показано найволі поражені території, туча пошла радіоактивна. От вона прошлась. От де саме красное пятно, это там більше всього радиации выпало yes. в виде осадків. А тут зазначає, що період напіврозпаду 30-28 років відповідно цих, тобто цей той термін мінімальний, який буде шкодити здоров'ю і оточуючому середовищу. Майже 404 тисячі людей були переселені, проте мільйони, які раніше і сьогодні вже живуть у умовах, коли залишкова дія, що зберігається, створює ціло низку небезпечних наслідків. 15 вот на этот счет тоже там много интересных фактов, там Это уже город, да? Это это все Церковь это Брошу. Чернобыль, Чернобыль. Mm -hmm. Ну это в принципе поселок, но как мы сказали, отец. это ну, ему больше 800 лет, это, он, ему он старше Москвы, а вроде бы как поселок. Красиво. Вот эта церковь мы вечером когда-то выходили с Валерой Корсунском, и вот нас застала темнота, то, конечно, там, когда начинает темнеть, там лучше не находиться, потому что ну, это жутко страшно. Там днем страшно ходить, а ночью, когда вот все пустое, то аж мурашки по коже, конечно. Mm -hmm. это... это тоже заброшено. А мир. это уже с Чернобыля мы выехали, mm -hmm. это уже к Припяти ближе. Подъезжаем, это уже сама электростанция начинается. Mm -hmm. Давайте нам дальше фотографии, если есть. вот это ну, въезд в, уже, в да, атомную электростанцию, да? Ну там, конечно, это город, в котором ну, это, на мост прямо на город выезжает, и ну жутко себя я чувствую, это на, на весь город два человека там только охранники, пост, пост охраны и все два человека. Ну на тот момент там действительно люди не жили. Тогда да? нет, ну, тогда вообще все нет, были тогда еще 2001 mm -hmm. год. Вот это, вот наверное, полностью весь коровки. по кругу колючей проволокой. И, как нам сказали, что у этих охранников даже есть приказ такой, стрелять на поражение, если mm. увидят кого-нибудь. Вот это центральная площадь. Это жуть. Наверное, там сейчас все-таки все -таки Вот это центральная устала, площадь, да? девятиэтажная. Это клуб, дом культуры. Mm -hmm. Сейчас вот это знаменитое, это чертовое колесо. Да. И брошенные игрушки детские. Там много игрушек, потому что такое ощущение, что действительно детей тянули и теряли они игрушки и все на свете. Говорят, что даже вот это весь комплекс, его даже запустить не успели. Его сделать сделали, да, его должны были открыть торжественно, но так и не запустили. Это что, это какое-то, наверное, Это почтовое отделение, которое уже перед входом деревья повырастали, улицы. Димон... Зрелище, конечно, жуткое. Я же говорю, мы там даже для экспериментов в ладошке, когда хлопаешь, то эхо идет как в горах. Луна, так я? Да, да, да. Вот это перед детским садиком. Это вот видно, что жив... детский садик и М -м. Э куча противогазов. Это же получается на всех детишек одевали противогазы. М -м -м. Ленин жив, Ленин жил, Ленин будет жить. Ну, видно, что дети. Дима, вот... Это тоже там. детский садик, где противогазов есть. Больше на военный объект уже, да? Да, это детские тут туфельки остались. Фотография. 15 республик, республик еще висит, это уже как угу. машина времени. И газеты еще того времени, там можно да. будет увидеть дату. И сама станция, конечно. Сам реактор, да, это именно? Угу. Ну, это э, территория, где больше всего, конечно, нам показывали дозиметр, когда вот подходишь к станции, то он, конечно, там трещит с такой скоростью, что. Mm -hmm. А вы никак не почувствовали уровень ордец вот, на здоровье? Вот, это... Обычно момент. это чувствуют потом. Вот тоже, видите, а здание, на котором табличку. Mm -hmm. Здесь живут люди. То есть есть некоторые дома, в которые люди возвращаются в Чернобыле. Прости, прощай, мой дом. Это люди, когда бросали mm -hmm. дом. Так, все, мы Бросали посмотрели, да, ту подборку, которую да, ты нам да, сегодня да. приготовил. Спасибо тебе большое. Скажи, вот м, а всяких страшных вещей в виде там, непомерно больших растений или каких-то ну, собак-пяти ногах не видели? Нет, нет, такого не было. Единственное, что нас поразило, это мы когда э, выходили там на мостик, и нам тоже местные показывали, смотрите, вниз, какая рыба, то там. Тишили, самы. Мы, конечно, смотрели, мы поняли. Но они сами говорят. Это благодаря нет худа без добра, так бы сказать. Благодаря тому, что сделали зону отчуждения, там природа отдыхает. Они, ну, как они без думаю, говорят, потому что да, там развелось столько кабанов, столько рыба такая была. Мы купили буханку хлеба и думали их кормить просто, а потом нас позвали уже уходить, мы просто взяли, кинули целую буханку в воду. И <laughs> я когда глянул напоследок, смотрю там одна из рыбок, эту буханку одним одним глотком раз. И проглотила. Я думаю, боже, какие же там размеры этих рыбок. Это же ужас один какой-то. А и мы... насчет радиации тоже. Мы вчера еще... когда готовили эту тему, кстати, про рыбы как раз и вспомнили все. А помните, вот это знаменитое видео про uh -huh. Сома. Его там даже Гошей назвали, который настолько. Да, не пуганые. Well, э, они не вообще, <coughs> не животные, да. Рыбы, настолько не пуганые, yeah, что он уже и к тем немногочисленным людям привык, которые там э, с ним общались, и что он разрешал себя и почесать, и погладить, и покормить из рук. Я думаю, если и, они тогда были здоровы, и, и то сейчас Гоши, они, наверное, кстати, вообще там. <cerca> да, размеры Гоши впечатляют. Видео о Соме Гоши из Чернобыльской зоны мы сейчас посмотрим. Наши режиссеры его подготовили. Дима, спасибо тебе большое. Я думаю, что формат вот такого воспоминания о дне памяти Чернобыльской аварии он классный, потому что это живая информация. Твои фотографии всегда приятно смотреть, не только и познавательно, и приятно, и в очередной раз Я тебе надеюсь, комплименты. Надеюсь, не последний раз мы куда-то едем. Да, и даже не надеюсь. Спасибо тебе большое. Дмитрий Бобец, фотограф, был у нас в студии. Мы сейчас посмотрим видео про знаменитого Сома Гошу, а потом у нас будет следующий очень интересный гость. Гоша. Иди. Иди к Женнику, Гоша. И ты маленький какой Гоша. Маргоша. Вода чистая Угу. Нырять надо в этом пруду. Вода очень чистая. Вот. Так, идет, идет, задний. идет. Идет. Задний ход включил. Включил, подходит. Иди сюда, Гоша. Подходит. Ябушка мама подманить. Так. Иди сюда, вот. На, на. Так, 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 так. хлебушек не нужен. О. Купаться, купаться. Захотел купаться. Хочет за хвостик, чтобы Хочет за хво... так, за хвостик его. О. Вот какой маленький. На, Гоша. Давай, давай. Давай, давай, так, подталкивай. Вот он открыл ротик маленький. Давай, кушай, кушай. Кушай, Гоша, кушай. Вот. Любит кушать. Давай. Ну, открывай ротик Оп, открыл. Так. Так. Вот так. Вот так. Оп! Переворачивается. Да-да-да-да. Да, да. Вот так. Вот так. Вот. Вот так.